there she goes again. Every morning is the same. You walk on by my house, I wanna call out your name. I wanna tell you how beautiful you are from where I'm standing. You got me thinking what we could be. В присутствии ваших родных и близких сегодня, 22 августа 2015 года, ваш брак зарегистрирован. Я объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга первым супружеским поцелуем! We walk, we laugh, we spend our time walking by the ocean side. Our hands are gently intertwined, a feeling I just can't describe. And all this time we spent alone, thinking we cannot belong to something so damn beautiful, so damn beautiful. Craving, craving you, don't know it but it's true. Can't get my mouth to say the words they wanna say to you. This is typical of love. I can't wait anymore, won't wait. Need to tell you how I feel when I see us together forever. In my dreams, you're with me. We'll be everything I want us to be. In замечательный день. Наши дорогие Яна, Лёша преподнесли прекрасный подарок под именем Милана. Мы очень счастливы встретить ее. Поздравляем их, желаем им здоровья. Всего самого хорошего, растите хорошо и прекрасно. Счастья вам, любви на долгие годы. И пусть еще у вас будет много прекрасных маленьких детей, наших внуков. Thank you.
это самый замечательный день в нашей жизни. Меня просто переполняют эмоции, и это невероятное счастье. Яна, это самый замечательный подарок на годовщину свадьбы. Спасибо тебе большое. Поздравляем! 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 Вот и стала ты доча мамою. Знаю, лучшую будешь самую. Пусть растет Милана, любимая, чтоб всегда ее звали милой. Как все рады ее появлению, как какого-то чуда явлению. В жизни нашей событие главное, что родилось сокровище славное. Пожелать хотим Яне с Лешей, чтобы выросла доча хорошую, самой ласковой, доброй, красивой, самой умной, любимой, счастливой. Поздравляем вас, детки, с доченькой. Пусть спокойными будут ноченьки. Ну и самое-самое нужное. Пусть растет семья ваша дружная.